Здравствуйте, мои дорогие! У нас сегодня осенний вечер, горит камин, и у нас очередной выпуск «Психологии у камина». Отвечаю на ваши вопросы. Такой вопрос. Ануко, расскажите, пожалуйста, о парадоксе, почему женщина часто после развода начинает настолько лучше выглядеть. Поражаюсь тому, как расхорошела певица Лолита после развода с последним мужем. Объясните, почему такое происходит. Ведь женщина, наоборот, должна цвести, когда у нее есть отношения, когда у нее есть мужчина. Ну, интересная тема. Во-первых, Лолита, но я очень люблю эту певицу. Мне приятно сейчас, что действительно я вижу ее снова настолько роскошной, красивой женщиной. Я часто слушаю ее песни. Я была у нее на концерте здесь, в Сиэтле, она приезжала. Это удивительное общение с залом, со зрителями. Очень рада за нее, что сейчас она вышла из такого тяжелого состояния. Развод – это всегда тяжелое состояние, и снова на нее просто любуешься. Прекрасная женщина, очень близкая мне по характеру, со своей непосредственностью, искренностью, не заморачиванием про чужое мнение. Это очень прекрасные качества. Я очень этого человека люблю, мне она очень нравится. И действительно, то, что было показательно, она большая умница в последних отношениях с мужем. Она всегда до последнего делала вид, что все очень хорошо. Все очень хорошо, и только, наверное, близкие знали. И я когда смотрела уже, как энергетик, я, конечно, я понимала, что там не все в порядке. Вот, потому что, да, именно было такое вот, это на уровне полей, видишь, это расширялась она просто оттяжелялась. Вот эта одутловатость ее была. Она женщина, какая она вошла в зрелый возраст, она молоденькая была, просто сказочно красивая. А когда она вошла в зрелый возраст, она стала такая статная, красивая женщина с большой грудью, у нее красивое очень лицо, но вот там вот прямо было такое оттяжеление. А дутловатость все равно женщина была красивая, но это особенно энергетически было заметно. И, конечно, понятно было, но я приблизительно понимала причины, что происходит, потому что и сама в каких-то отношениях я через похожие проблемы проходила. И потом, когда она стала давать интервью, она дала очень искреннее интервью на «Секретный миллион» у Леры Кудрявцевой. У Леры Кудрявцевой, как всегда, она была предельно искренне, она очень приятно хулиганила, когда на себе колготки порвала. Очаровательная, конечно, женщина. И она очень искренне рассказала. И если кто не видел, посмотрите, потому что это поучительная история, как женщина затягивает себя в ненужные отношения, как она тащит на себе то, что ей совершенно, собственно, и не надо. Как не надо? Любые отношения – это наше обучение. И, конечно же, как все в жизни, это наше обучение любить. И в том числе и саму себя любить. В том числе и любить и уважать саму себя. Как женщину, как личность, как творение природы. Это нужно любить и уважать. А женщина часто, она на себя утяжеляет свою конструкцию, она на себя одевает то, что совершенно не нужно одевать, на плечи свои натягивает, возгромождает то, что никому не нужно. Ей не нужно. И людям, о которых она настолько заботится, которых она настолько опекает, за которых она делает то, что должны бы были делать они, она же им не делает хорошо. И конструкция ее энергетическая начинает просто вся система раздуваться, не выдерживать. И это всегда заметно на физическом теле. То есть либо это идет очень сильно, вот это энергетическое утяжеление отражается на физике, как такая одутловатость, как отечность, как лишний вес. Либо это может быть наоборот, и очень сильное похудение, серая кожа, постоянная хроническая усталость. Женщина, она очень чувствительна, она чувствует, что ей это не нужно. Но по инерции, вот, когда у женщины не хватает именно женского счастья, она начинает это компенсировать все равно
желанием, чтобы была любовь в отношениях. Она включает материнскую заботу. Она включает материнскую заботу о мужчине, она начинает просто с ним нянчиться, она начинает все на себе тащить. Ведь мужчина за это никогда спасибо не скажет. Он вам за это спасибо не скажет. Мужчина говорит спасибо, когда он себя чувствует мужчиной, когда вы смогли сделать из него, помочь ему сделать свою карьеру, помогли ему сделать себя мужчиной, такой, какой он ему нравится, каким он себе нравится. А если вы чувствуете, что вы не можете с этим мужчиной так сделать, это не всегда ваша вина. Это, возможно, просто не ваш мужчина. И не надо включать мамочку здесь, не надо все на себе тащить, потому что это утяжеляет. Это действительно утяжеляет сначала вашу энергетическую структуру, а потом это всячески сказывается на здоровье, сказывается на внешности. Ведь, например, в случае Лолиты это очень сильно ударило по щитовидке у нее, она потом вышла из этого состояния, но она очень сильная женщина, она очень сильный человек. А не у всех так получается подниматься. У меня у самой был период, я, например, утяжеляла отношения, и я не могла себе позволить выглядеть плохо. Я держалась, то есть я держалась, у меня даже не столько вес повышался, сколько у меня это ударило по-другому. Я прогулялась в новую жизнь, к новым отношениям через институт рака. Вот бывает такое. То есть вот насколько я могла, я вам объяснила, почему происходят такие вещи. Потому что когда женщина возгромождает на себя точно уж то, что ей не в радость, то, что она тянет, но тянет, потому что не может выйти уже из этого замкнутого круга, конечно, идет утяжеление всего и сказывается на внешности. Если женщина от этого избавляется, да, это сказывается на внешнем виде. Связь тут очень прямая, очень психосоматическая связь. Насколько смогла, вам объяснила, а вы все свои вопросы пишите в комментариях, и мы можем продолжить эту тему. Я на все ваши вопросы стараюсь отвечать. Пишите в комментариях или присылайте мне на почту, если это более личные вопросы. Всегда пишите, если присылаете на почту. То есть не против ли вы, чтобы я сняла на эту тему видео и озвучила ваш вопрос. Если это для вас неприемлемо, я постараюсь вам ответить или ответят мои девочки-модераторы. Все, мои дорогие, до свидания. Я вас очень люблю. Не утяжеляйте себя, облегчайте себя, делайте так, чтобы жизнь была радостна. Позволяйте себе быть женщиной, о которой заботятся и любят. Очень вас люблю. До свидания.